Радуйся, прищедрая милости Мати, спаси благодатию Твоею всех, призывающих Тя во истине, в уединении сущим буди утешением, во искушениях прибежищем помощи Твоей. Вручаю душу и тело мое, управи, научи, что мне подобает творить. Да спасуся во імя Отца і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Отцу і Сину, і Святому Духу, і нині, і присно, і во веки віков. Аминь.